Пацаны, привет всем, с вами как всегда Данил. Сегодня мы играем в PlayerUnknown's Battleground. Там какой-то пацан орёт в микрофон. Ну, летим мы, наверное... Я даже не знаю, наверное, на школу летим. Я просто надеюсь, что будут реальные пацаны. Какой-то не русский. Пацаны, в общем, ща мы... Больной какой-то, сейчас включу его нафиг. Значит, это в команде. Придурок. Все, прыгаем. Где пацаны? Ну все ясно. Все разлетелись. Как говорится, разошлись, как в море кораблей. Посмотрим, как они выживут. Ребят, пишите в комментариях, какие у кого были вершины, кто чего добивался, например, сколько киллов у вас было максимально, или сколько топ-1 вы взяли. И мне интересно будет почитать. У меня, например... Опа. У меня, например, максимально 18 киллов. Да, конечно, красиво он бегает. Ага. А еще красиво я сейчас могу сдохнуть. Так, где пацан? Что я кого-то слышу. Опа, по кому это там? И кто? Одиночный. Хотя нет. В общем, пофигу. Погнали. Это бот. У него уже лут откуда-то есть. Он даже не двигался. Да, ребят, я надеялся, что будет интересней. Так, патрон давайте возьмем. Так, правда, у меня что-то по броне фигня, все первое. Блин, то же самое. Я уж подумал, мы его союзника там убили. Так. Что-то по луту как-то не ахти. Грена хотя бы. Аптека. Блин, опять обычная МК. Кстати, что-то я больше никого не слышу и не вижу. Как-то
странно. Только 2 или 3. 2 человека я убил. И больше никого. Я смотрю, там мой товарищ по команде всех хреначит у себя. Ну, я, наверное, сейчас вот это последнее место проверю. Опа! Хорошо, что зашел. Так, патроны. Патроны. Все. Все нормально. Погнали к пацанам. Сейчас еще это проверим. Опа-на. Так, берем. Второй рюкзак. Богато пацан жил. Ну все, я думаю, мы все залутали, можно идти. Так. Что-то я его сначала не увидел и не услышал. Точнее, услышал, но не понял, где он. Блин, у него второго ничего нет. Ну, в смысле, второго левела там броника. Опа. Все. Погнали. Ясно, один отключился, остальные там отхлопывают по полной. О, моцик нормальный. Да? Да. Не тот, который этот. Не тот, который этот. Так, погнали быстрее к этим пацанам, а то еще там что-нибудь сдохнут. Давай, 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 беги. Ой, едь. Не, баги я брать не буду. Недалеко, я смотрю, они были. Совсем недалеко. И здорово, пацаны. Ой. Я чё не... Ни одного хп сейчас не просрал. Мне кажется, я где-то кого-то видел здесь. Прям пробегал кто-то, я видел. Мне не могло показаться. По-любому кто-то был здесь. Нифига тут лута. Ой, точнее этих трупов. А вот он. Ну, правда, это не тот. Ну, пофигу. Как он это сделал? Я не с той пушки хреначу. Ну, все, мне больше ничего не надо. Так, ну, это вроде тут никого нет уже, все. Или есть. Стоп, а это что за труп? Нифига у них тут, они не поднимают. А, блин, точно забыл. Или у меня был? Да, у меня был. Садись,
А, ты отключился. Так я тебя задавлю. Ладно, шучу, включится. Погнали. Это куда уехал? Убежал? Нифига себе, он шустрый. Ты что, дурак? Я тебя сдавлю сейчас. Я подумал, тут рядом. А, блин, вот он. О, второй броник, наконец-то. Ну и все, больше тут ничего не надо. Что он там увидел? Давай, упади сюда, упади, упади, упади. Ну давай. Все с тобой ясно. Опа. Блин, хорошо, что сел. А, ясно, одного из наших вырубили. Вообще водить умеет? Капец. Да. Ну ладно, как хочешь, я поехал один. Наверное, у него лагает тут, поэтому он пешком бегает. Ну как лагает? Зависает этого туда-сюда. Поди сюда. Хотя надо подъехать максимум. Побежали, побежали, побежали. Так, все, ребят, мы приплыли. Сейчас перезарядим наш скарчик. Давайте с восьмикратника посмотрим на вот этого вот дурачка, в которого я не могу попасть, жалко. Стоп, а этот вообще там, что ли, в... О, дурак! Что он там делает? Что он там за зону, я забыл. Мне кажется, мы с этим пацаном только играем. Опа, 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 опа. А, все ясно. Просто МК-14. Так, сковородка. Это обязательно. Ну, больше мне ничего не надо. Так, побежали. Я думаю, что надо тачку найти и поехать сразу в этот, на Сосновку. Прямо вглубь. Что-то я вот ни одной машины не вижу, это фигово. Да, пацан дождался своего, его вырубили, и все. Мы, в общем, с пацаном играем вдвоем против сквадов. А, его убили.
8. Нет, 8х не надо. Не знаю, что не дай вообще мне. Да вы серьезно? Я просто обожаю эту игру. МК-14. И что будем делать? Так, ну, вроде бы все. Больше ничего не надо, но я думаю, возьмем. Это пацану оставим какому-нибудь. 16 живых, что-то слишком мало для такой зоны нехилой. Опа, грена. Вот мне уже лутать можно ничего не лутать. Просто играть. Кроме вот грены. Опа. Просто нифиг делать. Нет, это пацан. Ну, правда, Мартин Фунес, которого на фоне сидит. Нет, просто это МК-14. Ой, ребят, извините. Я уже не могу, сижу просто. И еще раз хочу чихнуть. Так, ребят, что-то я больше никого не вижу. Что-то странно скучно. Где этот пацан? Он на краю зоны? Вы что, серьезно? Что он там делает? Давайте подождем еще у кого-нибудь. Или посмотрим, вдруг там кто... О, какая хорошая текстурка. Давай. Блин, куст. Скучно. Куст, конечно, кустом, но человек нету. Людей. Человек. Людей. Люди-человеки. А человека люди. Ну-ка стоять. Человеколюдие. Нормальная фраза. Куда я ее закину? За забор хотя бы закину. А, нормально. Она даже не долетела до земли. Она взорвалась. О, это долетело. Ладно, больше не буду тратить, это еще понадобится вдруг. Давай, АВМ я хочу. Опа. Во-первых, хочу, чтобы пацаны прибежали. С этими тормозами скучно. В которых начинаешь стрелять. Опа. С глушака. Кто это по мне наяривает? Точно не бот. Хочу АВМ. Опа.
Подожди, никуда я не пойду больше. Где он, где он, где он? Внутри здания. Давай, выбегай. Выбегай. Дружок. Получи пирожок. А, вон он, этот пирожок. Я его убил. Не, ну просто спер килл, так сказать. Так. Так, еще один мой килл находится пока что подо мной. Выползай. Ту грену кину. Ой, куда я кинул? Она упала. Да куда ты забежал, дурак? Ну, хотя как дурак? Он, конечно, умно поступает. Но дурак. С кем он стреляется? А, вот с этим дружбаном. Так, вот этот. Один. Малышонок. Ну где ты? Ты чё сыкло такое? Один вон он. Слышь. Ты чё такой дерзкий, а? О, убил? В голову? Все, можно выбегать. И он, блин, выбежал. Наверное. Какое же сыкло. Все, на изи, топ-1. Чё я ждал? Ну хотя как, чё ждал? Топ-1 ждал. Цена того хорошо заметил. Нейрдропы валяются. Ну, в общем, пацаны, это была катка на топ-1. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Всем удачи. Всем пока.